Сегодня провели очередную игру чемпионата Украины с командой нефтяников первых. Команда очень хорошая, очень организованная, дисциплинированная. Дисциплинирована. Те показатели, которые они показали на учебно-тренировочных сборах, по-моему, одну игру они проиграли то в Днепропетровскому Днепру. Все остальные, в остальных играх добились положительного результата для себя. Это говорит о многом. Команда в принципе в каждой игре забивала и очень мало пропускала. Выиграла Кубок Пожичевского, поэтому игра не могла быть легкой. Соперник очень сильный, достойный. Вот. У нас что-то получилось, что-то не получилось. Первый тайм где-то больше был, скажем, нам получился. Второй тайм больше получился команде соперника Ну, мы рады то, что добились результата. И двигаемся дальше. Друзья, вопросы? Сергей Дмитриевич, скажите, вот вы говорите о втором тайме, а что, почему произошло? Это была установка отойти назад и сыграть на контратаках? Или это соперник прибавил, и за счет этого мы утратили немножко ту игровую инициативу, которая была? И вот немножко не получался, как мне показалось, во втором тайме вот этот быстрый переход от обороны к атаке, который был очень здорово, проходили эти контратаки в первом тайме. Ну, знаете, есть, как говорят, Соперники играют так, как позволяет им Поэтому где-то, может быть, я с вами согласен, что э, команда Артырка во втором тайме выглядела чуть лучше, предпочтительно. Поэтому мы очень глубоко сели к своим воротам. Может быть, где-то сыграл момент того, что мы уже играли по результату. Где-то хотелось нам все-таки добиться результата для себя положительного. Но, ну, опять же, по горячим следам не хочется анализировать. То есть просмотрим, изучим потом уже сделаем определенные выводы. Мы надеемся, что в дальнейших играх мы постараемся выиграть немножко подробно. А можно сказать, что сегодня на поле был оптимальный состав, который вы видите вот в дальнейших играх и так далее? Ну, у нас есть обойма. Знаете, под каждую игру мы, в принципе, видите, что э, некоторые тренера пробуют, что выигрышный состав не меняется. У нас сегодня произошли две замены, при том, что... И в прошлой игре и Загальский, и Щедрый достаточно хорошо выглядели, но в сегодняшней игре они в стартовом составе не лучше. То есть здесь уже с точки зрения тактики мы немножко поступили по-другому. Поэтому в принципе у нас есть обойма, есть конкурентно способная команда. Я думаю, что этой команде многое позорно. И вопрос, который витает на трибунах с вашего разрешения. Болельщики спрашивают. Это ваше решение, не играет Дмитрий Потеев, игрок молодежной сборной страны. И сегодня есть игроки, которые сильнее его. Я правильно помню? Да, да? то есть у каждого игрока, который участвовал на учебно-тренировочных сборах, то есть проводили, то есть был шанс проявить себя с лучшей стороны, то есть у Димы где-то не получился этот момент, поэтому было принято мое решение перевести его пока во вторую команду для того, чтобы он... Э ну там проводил тренировочный процесс. Если он будет прогрессировать, будет расти, пожалуйста, никому дорога не закрыта первую командой. Если он будет сильнее, он будет играть. То есть сейчас все стараемся делать по спортивному принципу, не, независимо от фамилии, независимо от статуса, независимо от. Э, я за правильно по за... Фатеев во второй команде. Я вы за кого? За Фатеева. А извините, я думал за Титова За титулов. Вы сказали. А Я Нет. прошу прощения. За Фатеева. За Фатеева. Да, то есть Дима где-то. Ну, мое личное мнение в том, что он первый сбор, который мы проводили, он был в составе сборной, то есть он не получил того объема работы, который все, все выполнили, и, соответственно, где-то немножко выпал с тренировочного процесса в общей. Поэтому на сегодняшний день ну, есть объективно ребята сильнее и стабильнее, чем мы. Поэтому для Димы тоже, ну, для Потеева, дорога не закрыта. У нас, пожалуйста. То есть будет сильнее, будет играть. Он прошлый первый круг был сильнее всех, я отыграл все игры, по-моему, больше всех по игровому времени всех сыграл. Поэтому... Да, поэтому и волнует болельщиков, что играл да. парень, а вот это самое. Вот Нет, это... только по этой причине. Плюс у него там была маленькая, небольшая микротравма, но я, сейчас он уже ее залечил, уже, в принципе, полный боевой, готовится, работает. То есть у нас еще впереди достаточно игр, где он может себя проявить в играх этих. Кого вы значили наикуристнейшего игрока в плане вашей команды? Ну я бы не хотел кого-то, я вообще не любитель выделять кого-то одного. То есть у нас ведь не индивидуальный вид спорта, у нас командный вид спорта. Поэтому команда добилась результата, сзади не пропустили. Это, по сути дела, это, ну, важный аспект. В целом сыграла вся команда достойно. Ошибки были, они будут, и без этого никуда не деться. Но будем делать выводы и двигаться дальше. Можно сказать, что новички абсолютно безболезненно влились в коллектив, и сейчас вы можете быть довольны тем, как они выполняют тренерскую установку? Знаете, я, в принципе, уже был доволен тогда, когда Максим Станиславович дал возможность нам их приобрести. Мы, это новички, за которыми мы следили раньше, то есть мы, у нас было очень много список расширенных кандидатов, но на сегодняшний день мы именно этих игроков хотели, и мы, мы были... Уверены, что они вольются в коллектив безболезненно, не только по спортивным критериям, а и по человеческим качествам и по всем остальным. Поэтому мы точечно подходили, так как нам Максим Станиславич сказал, что большого количества усиления у нас не будет, но 3-4 человека для этого ну, достаточно будет. То есть мы из этого исходили. Качество и тех игроков, которых мы знаем. Спасибо.